Что делать с чуваками, которые подкатывают постоянно, уже заебали? Бей випа, сука. Без разговоров. Скажи, чувак, слушай, если у тебя есть какая-нибудь проблема, давай разберемся здесь и сейчас. Просто, сука, загрызь. Не можешь бить, сука, грызи. Кусай, сука. Зубами ухо на. Но в обиду себя не давай. Дашь себя один раз в обиду, все. Превратишься в сучку. Внутри себя будешь сучкой. Понимаешь, были такие моменты в жизни моей, когда я проигрывал драки. Я их проигрывал не физически, я проигрывал внутри себя. Потому что ты поддаешься страху. Я знаю моменты, когда я действительно поддался страху. Я себя за это не уважаю. Я один раз помню очень четко, я был очень худенький, я шел туда из монастыря. Я шел туда из церкви, да, то есть я хотел уйти в монастырь очень сильно, когда мне было 14-15 лет, 14 лет. Вот, я очень начал увлекаться, да, там, религией. Вот. И мне очень, правда, захотелось идти в монастырь. Я помню, когда родители меня не пустили, вот, потому что мне было еще 18 лет, они должны были дать разрешение, но не дали. Вот, и молодцы. Я учился тогда в Киеве, я был на первом курсе. Это был уже второй семестр первого курса. Было уже прохладно. Я помню ту ночь, вот как вчера это было, сколько-то лет назад это было, ёпты, 20 лет назад. Мама-то родная почти, 18. Вот, и я возвращался туда, я прислуживал в церкви на Майдане Незалежности. Вот, я был прислужником там, да, уже учась в Киеве. Вот, я жил на Донецкой площади. Вот, и я помню, шел с остановки домой. Вот, и я слышу, за мной кто-то идет. Я разворачиваюсь, там девчонка шла какая-то. Но я не видел только силуэт ее. И к ней подбежало два чувака, и давай у нее выдирать сумку, да. И она кричит: помогите. Вот. А я испугался и побежал, потому что там был охранник, будка охранная стояла возле общаги нашей, ну, буквально метров 150. Вот. И я побежал к охранной будке и говорю: ребят, там девушку, типа, грабят. Вот. Я говорю: пойдемте, поможете ей. И потому что, я сам, что я сделаю. Вот. И они, не пошли со мной. То есть, сказали: забей. Вот. И я туда сам пошел, вернулся, да, чтобы посмотреть, где она, да, что там произошло. И уже там никого не было. Вот. Я вот ходил там по пару подъездов, посмотрел, может, думаю, знаешь, может где-то сидит девчонка, может, ее избили, может, чего. Вот. Но когда я шел домой после этого, я себя чувствовал очень гнусно, потому что я знал, что я струсил. Вот, что я туда не вмешался. Хотя мне было, да, я был 50 килограмм веса, я худенький, малюсенький был. Да это не оправдание. Но я знаю, что тогда я струсил. Я это запомнил на всю жизнь. Поэтому, если будешь трусить, никогда не станешь властелином своей жизни. Ни в чем.